like a Hellcat. Всем привет, дорогие друзья, с вами я Хэнти, и сегодня мы поиграем в Block Strike. Мне кажется, многие знают эту игру, поскольку это и Майнкрафт, и CSGO. Да, но по большей части здесь, мне кажется, взято из Майнкрафта. Так, играть. Подключение к региону. Я уже играл в эту игру, но мне она не особо зашла. Сегодня попытаемся поиграть с вами еще раз. Просто я снимаю первый раз, это мое первое видео, и я могу запинаться. В последней очереди, я могу запинаться, потому что это мое первое видео, вообще первое. Но попыток у меня было миллионы, но я не довел это до конца. И тут у нас высветилось, вот о чем я говорил. Тут у нас высветилось, пожалуйста, подождите. И можно поиграть в мини-игру. Я знаю, что это. Крестики-нолики. Тут всегда, ну, ничья, почти практически. Если, конечно, сам игрок не затупит. Так, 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 так. Вот если бы был бы настоящий человек, было бы, мне кажется, чуть интереснее. Так, так, так. Просто ощущение, когда ты проиграл боту или как компухтеру. Матч. Я хочу, не знаю почему, я хочу поиграть в Джаггернаута. А нет. Джаггернаут. Подключение. О. Слава богу. Вот у нас Джаггернаут, у него 182 хп. Изначально больше. О, какой скин, у меня клейки есть. У меня, если что, нет скинов, потому что я удалил эту игру, и я вообще не особо... У меня в другой игре есть скины, это по типу CSGO. Стендов. Я по ней тоже хочу снять видео как-нибудь. Ой, я джаггернул. У меня 800 хп, я очень медленный. Так вот, у меня там есть скины, даже некоторые дорогие. Но в этой игре я не особо люблю покупать скины. Да и нужно достигнуть мне 5-го уровня. 40 хп. 46. Так еще никто не сливался, как я. Ну, просто вот мне неудобно. Мне на компьютере удобно, но с компьютера я не могу снимать. Потому что у меня проблемы. И пока я их не улажу, я не буду снимать на компьютере. Да. Но пока что я поиграю с телефона. И вот когда я налажу компьютер, я обязательно поиграю и сниму видео с компьютера. Я сейчас могу снимать видео с компьютера, но дело в том, что... Капец. О, нанес. Я ему 36 нанес. Но дело в том, что меня он не тянет ни под никам, ни что такое. Ну, ничего такого. И поэтому я не могу на него снимать. И, в принципе, я пока что не умею ни снимать, ни монтировать на компьютере. Вот на телефоне, да. Это я могу. Опять я Джаггернаут. Неплохо. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ты чё слышишь? Да иди. Просто вот как в прошлом раунде я убил одного, и меня сразу же убили.
Причем, насколько я помню, это тот же чувак. Ома. Какой юмп. Но это в этом. В стендов это юмп. Насколько я помню, более давно не заходил. А мы уже победили. Я ничего не успел сделать, мы уже победили. О, я на первом месте. Это хорошо. Но мне кажется, в таких играх лучше быть Джаггернаутом, потому что у него больше ХП и у него оружие лучше. Да ё-моё. У меня просто иногда бывает на телефоне то, что заедает он, потому что он сломан. Я его сбил. И бывает то, что у меня заедает, но это очень редко ну, тогда же, когда я играю в стендов или блок страйк. Зачем ты стреляешь? 34 хп, 182 и 100. Он чё? А, нашел он. Опять синие победили. Опять синие победили. Мне приходит там сообщение. Сейчас его тут. Так. Ланил. Я уланил. Ланил. А я. Ща. 5 секунд. Где он? Покажите мне его. Может, не надо туда идти? Там. Где он был? О, давай. Сколько? Он остался один. Красный победили. Так. Есть. Тут кто? Нет, тут никого. Ну, это хорошо. Где он? Он что, кофе там пошел пить? Или чай? Кстати, что вы больше любите, кофе или чай? Лично я чай. Напишите в комментариях. Должен навести хоть какой-нибудь урон. Я остался один. Капец, нанесено 144 урона. У него ровно 100 хп. Нет, это у нашего. Как мог перепутать? Наверное, потому что меня не внимательный. О, синий выигрыш. Оба. Чё, давайте. Да, тра-та-та. У меня есть тактика. В смысле я только сейчас попал? Подлагнуло чутка. Кто, где? Я никого не убил. Ну вот это я, конечно, профессионал, да. Прям профи, играл 40 лет. Хотя мне меньше, чем 40 лет. А ё-моё, оно заложено. Так. Оба. Оп. Аж подпрыгнул я. В подвале он. Ух ты. Такая борода. Вот фотошоп прям идеально. Как будто
Вот я знаю, что это настоящая фотография, на самом деле так и было. Мы уже победили. На самом деле это не фотошоп, это настоящая фотография. Что так реалистично никто не может делать. Сделать. Да. Ова. Не знаю зачем, но я иду вперед. А мне уже страшно, и там стреляют. Привет. Где он? Я остался один. Можно мне, пожалуйста? Вот опять зависло. Вот. Можно мне чек, пожалуйста? Я пойду из игры. Официант, счет, пожалуйста. И я пошел. Кушать печеньки. Что? Он как и Рэмбо вышел и всех расстрелял. Просто вот. Что это такое? Где это видно? Я же ревнал. Ой, это вообще другая игра. Сколько я понял. А, это тот же Джаггернаут. Ну, на другой карте. Пожалуй, поиграем до 10, и можно уворачиваться. А где они? Это чё тут? Да. Как я не попадаю? А, я понял, как я не попадаю. Потому что я косой. И походу еще слепой. Не, в голову я видел, но я не мог. Господи, начал мигать как крипер. Я подумал, что я переместился в Майнкрафт с оружием. Так. Ай, бежать. Короче, мне кажется, да ё-моё, хватит присылать мне сообщение. Короче, мне кажется, на этом моменте можно закончить. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, всем удачи и всем